Всем привет! Я сегодня делюсь рецептом микстуры от кашля. Я очень давно не болела, 5-6 лет, была абсолютно здорова. Но так как в Германии постоянно что-то с неба сыпят, распыляют, за всю зиму было 2-3 дня солнечных и с голубым небом, и с утра начиналось распыление, и весь день был в дымке. И я заболела. 2-3 дня лежала в постели, все болело, не могла пошевелиться. И нашла рецепт микстуры. Для микстуры нам понадобится тимьян. Тимьян – это чабрец. 1 столовая ложка. Кладем в кипяток и даем настояться 15-20 минут. Он настоится и немного остынет. Потом добавляем лимонный сок. Вот у меня такой готовый, покупной. Чайную ложку лимонного сока добавляем. Или свежевыжатого из половинки лимона, чайную ложку. И чайную ложку меда. У меня такой тоже покупной. Мед, кстати, из Украины, Болгарии и Аргентины. Это вообще что-то. Чего только нету. В общем, тимьян для меня было тоже открытие, что это чабрец. Орегано, кстати, это душица. И вот такими я покупаю в таких баночках приправы. Их можно использовать для готовки. Но, оказывается, можно и делать чай, что мы совсем забыли. Так, у меня вода фильтрованная, многоступенчатой очистки. И я вам покажу. У меня есть такой измеритель чистоты воды. Вот он такой, так выглядит, так показывает даже температуру. Сейчас на солнышке нагрелось. Солнышко светит, но небо не голубое. И я заболела от этой фигни, которую распыляют в Германии. Так, вот он показывает, сколько нам. 42, 43. Это чистая, холодная, отфильтрованная вода. Ею мы пользуемся уже 13 лет, этим фильтром. Каждый год меняем очистительные картушин. Так, это была холодная. Вот в этой чашке у меня горячая кипяченая вода. Сейчас я помогу. Сколько она у нас покажет. Упс. Отключился. — 104. Это кипяченая. Кстати, хочу развеять ваш миф, что воду надо кипятить, и она становится чище. Какие-то бактерии убиваются, но есть бактерии, которые едят другие бактерии, которые мертвые. В общем, ничто не вечно, ничто не чисто. Надеюсь, вам будет полезна моя микстура. Мне, кстати, очень помогла. Уже сейчас 4-й день. Я еще говорю в нос, но нос уже очищается. И тимьян, он чабрец, очищает сосуды, антибактериально действует, очищающее и отхаркивающее. Всем любви и счастья, дорогие.